Пытки, которым подвергались украинские мирные жители, незаконно содержащиеся в российских тюрьмах, включали в себя удары металлическим прутом, удары кулаком по лицу, порезы рук, удары электрическим током, пытки удушением, утоплением, содержание голым в клетке с собакой, воздействие температур ниже нуля. Украинская журналистка Виктория Рощина расследовала эту историю, пока она не стала ее собственной. В начале лета 23 года Виктория начала расследовать истории украинских гражданских лиц, которые были задержаны, подвергались пыткам и иногда оставлены умирать в российских тюрьмах, без всякого юридического контроля. Считается, что более 16 тысяч гражданских находятся в плену. Тогда же, в августе, она поехала на оккупированные Россией зоны Украины, чтобы расследовать случаи этих заключенных призраков. Но она сама стала их частью, когда была арестована, подвергнута пыткам и умерла в заключении. Forbidden Stories и 12 медийных партнеров продолжили расследование Виктории. На протяжении нескольких месяцев 45 журналистов объединили усилия, чтобы проследить путь Виктории на оккупированные украинские территории и в Россию, разоблачая закрытую систему мест лишения свободы, где содержатся и подвергаются пыткам украинские гражданские лица. Victoria's father. Що не знаю, Ігор просила, щоб я не зложив граждан, а потім побоявся, не повівся. Вітаю, ви дивитесь «Громадське», мене звати Вікторія Рощина. Целеустремленная, энергичная, бескомпромиссная и иногда конфронтационная. 27-летняя журналистка приобрела опыт в репортажах, работая в нескольких украинских СМИ. Питання з приводу... Ні, будь ласка, можна у нас питання? She was deeply involved on what she was doing. Vika was the only one reporter who covered occupied territories, and for her it was a mission. We discussed with her so many times, you know that it's risky, you know that it's dangerous. She said, okay, you're against that, but you have to know that I'm definitely going there. She was the only one who was brave enough to travel. Виктория поехала на оккупированные территории как минимум в 4-й раз в июле 23 года, направляясь в Запорожскую область. Там она исчезла и находилась в заключении в течение нескольких месяцев, не имея доступа к юридическому представителю, лишенная контактов с внешним миром. Скорее всего, ее арестовали в Энергодаре, а затем удерживали в неофициальном центре пыток и задержания в Мелитополе. Позже ее перевезли через границу в следственный изолятор в Таганроге, который прозвали Гуантанамо России. Вона сиділа з сусідів від мене через одну від мене камеру. І от вона, тривалий час відмовлялася їсти. І вона їх напряму називала там ви коти, ви вбивці, ви там. І ми, я принаймні особисто я не захоплювався. Її позиція була, що вона з ворогами не хотіла йти на співробітництво. І ніхто з тих, кого я знаю, від собі такого не міг дозволити. Виктория оставалась в Таганроге 9 месяцев. Там ее, очевидно, подвергали пыткам. Россия объявила о ее смерти в плену в октябре 24 года. Не было ни доказательств, ни тела. Затем полная тишина в течение нескольких месяцев. Ее отец до сих пор не верит, что она действительно мертва. Ее тело было передано украинским властям в феврале 25 года, среди 757 тел, переданных в рамках обмена телами. Первоначальный ДНК-тест с вероятностью 99% подтвердил, что тело принадлежало Виктории. История Виктории – это история тысяч украинцев, живущих на оккупированных территориях. Украинский уполномоченный по правам человека недавно предположил, что в России на оккупированных территориях Украины удерживаются от 16 до 20 тысяч граждан. Некоторые из них обвиняются в терроризме или саботаже, часто на основе принудительных признаний, полученных под пытками. Другим даже не предъявлено официальных обвинений, у них нет прав и посещений. Вопросы их семей остаются без ответа. Я очень по вам скучаю. Мамуля, соскучился за твоими тортиками и ландориками. Надеюсь, что скоро у нас всех увижу. Главное, берегите себя и дождитесь меня. Це він затриманий в окупованій, а він знаходиться зараз в Мордові. І він там знаходиться 2 роки. Їх повинні відпускати, їх не мають права там тримати. Члены консорциума провели более 50 встреч с бывшими заключенными, их родственниками, юристами и бывшими тюремными охранниками. На основе этих свидетельств нам удалось выявить 29 мест на оккупированных территориях и в России, где украинские гражданские лица подвергались пыткам или жестокому обращению. Я там нічого не бачила, бо майже весь час перебувала в мішки на голові. Вимога стояти з 6 ранку до 10 вечора. Я одного разу
Просто вже не могла стояти, в мене розвалювалася спина, я втрачала свідомість. І він просто скинув мене, схватив за ногу і скинув на підлогу з другої цієї нари і бив. Це неможливо. Я не знаю, як я це пережила. Некоторые из этих мест заключения являются неофициальными. Это промышленные гаражи, подвалы, склады, сараи, полицейские участки, которые часто называют пыточными. Другие же являются официальными. Украинские гражданские лица удерживаются в следственных изоляторах, таких как в Таганроге, или в лагерях для заключенных. Чесно, Таганрог – це, певно, паща із зубами, яка просто перемелює, перегризає, перекусює, ламає волю і просто з людини робить істоту. Як людина, не коштує нічого. Людське життя – це нуль. Тобто вони хотіли бити, вони били. Вони хотіли використовувати струм, вони використовували. Вони хотіли чоловіків саджати на пляшки, вони садили. Хлопців на цих допитах, знаю, що геть по статевих органах лупцювали. Спершу змушували викласти на стіл, а потім по ним лупцювали. Благодаря многочасовым свидетельствам бывших заключенных, наши партнеры из Washington-Post смогли создать 3D-модель следственного изолятора в Таганроге, позволяя зрителям виртуально побывать в его стенах. В Таганроге тюремным охранникам была предоставлена полная свобода действий для всех форм пыток. Это происходило в подвале. По данным источников украинской разведки, по крайней мере 15 человек, как полагают, погибли там от пыток и побоев. It's clear that it's organized. It's clear that it's systematic. That level of organization can only be approved at the highest levels. There are members of the FSB, the security forces, actors within the prison service, as well as the military that are involved in this type of torture. Of course, they're violations of the laws of war. Администрация президента России, ФСБ и Федеральная служба исполнения наказаний не ответили на наши вопросы. Когда наши партнеры из важных историй связались с представителем ОНК, тот насмехался над нашими запросами. Да, слушаю. Игорь, здравствуйте, меня зовут Ирина, я журналистка. Я сейчас пишу материал про СИЗО-2 в Таганроге и видела, что вы вот посещали его буквально в декабре 2024 года. Это же верно? Что, блядь? Я Игорю Амельченко позвонила. Да, но вы какой-то бред несете. СИЗО номер 2 в Таганроге вы не посещали как председатель общественной наблюдательной комиссии? А вы с хохлами не общались там? На сегодняшний день перемирие между Россией и Украиной так и не было подписано. Россия продолжает незаконно оккупировать части украинской территории. Кількість злочинів зросла в геометричній прогресії. Це дуже добре видно по нашій базі. Інтенсивність злочинів зросла. Для нас це виглядає як невиправдана жорстокість, але, на жаль, це цинічний розрахунок. Це метод ведення війни. Коли росіяни захоплюють територію, вони мають утримати ці території під своїм контролем. І для цього їм потрібен терор проти цивільних. Терор вимагає ресурсів. Тому ось ці викрадення і катування мають бути такими жорстокими, щоб послати сигнал більшості, що якщо ви бодай щось будете робити, ми запідозримо вас в нелояльності, ви ось цю жахливу долю повторите.